Здравствуйте, дорогие телезрители! В эфире программа «Беседы у камина». Задумались ли вы, из чего состоит ваша речь каждый день? Чего в ней больше, позитива или негатива? Как много положительных слов и исповеданий вы произносите? Насколько оптимистичны ваши слова и вдохновляющие для окружающих людей? Известный на весь мир теперь католический священник Уилл Боуэн задумался об этом после того, как он обратил внимание, что все его прихожане очень много жалуются. Наблюдая за их поведением, он заметил, что их мысли в основном сосредоточены на негативе, который влияет на человеческие эмоции, а следовательно и на поступки. Люди бесконечно делают в основном три вещи: жалуются, сплетничают и критикуют. Чтобы хоть как-то остановить этот поток негатива, Уилл Боуэн изобрел средства, помогающие людям избавиться от этой пагубной привычки. Средством послужил простой резиновый браслет фиолетового цвета с надписью «Мир без жалоб». Священник предлагал своим прихожанам носить его на руке 21 день. В случае, если человек жаловался, сплетничал или критиковал, браслет необходимо было переодеть на другую руку. Практику следовало повторять до тех пор, пока браслет не задержится на одной руке 21 день. Это оказалось непросто, особенно для тех, кто честен с самим собой. У самого Уилла ушло целых 3 месяца на то, чтобы завершить эксперимент. Этот метод, стартовавший с одного человека, сейчас уже достиг более 5 миллионов. В среднем человеку требуется 5-6 месяцев, чтобы достигнуть результата, не снимать браслет 21 день. Как правило, первую неделю люди перевешивают браслет по 10-20 раз. Через месяц он удерживается на руке уже день-два. Чем дальше, тем дольше. Если вы думаете, что совсем не жалуетесь и что вы точно позитивно мыслящие, попробуйте поносить такой браслет. Как известно, изменения вокруг нас начинаются с нас самих. Если, слушая эту программу, вы на секунду задумались над своими словами в каждом дне, я советую вам не медлить. Отыщите такой браслет, желательно резиновый, чтобы не снимать его во время принятия душа или сна. Одеть его на руку и пообещать себе прожить 21 день без жалоб, критики и сплетен. Эффект вас удивит. Думать о хорошем станет намного легче, чем бесконечно раздражаться и жаловаться. Каждое утро вы будете знать, что вам нельзя говорить о негативе. Вы начнете контролировать свои мысли и узнаете о себе много нового. Но самое главное, вы почувствуете, что жить в позитиве гораздо легче, чем каждый день наполняться негативными словами. Как известно, любая привычка формируется в течение 21 дня, а хорошая привычка и того быстрее. Я желаю вам уже завтра начать новый день с новой привычки. Говорить только положительные слова, и уже очень скоро вы заметите, как мир окрасится для вас в самые яркие цвета. Будьте счастливы сегодня и всегда!